Всем привет! Меня зовут Марина, и вы на канале Russian Language Club. В этом видео вы узнаете о падежной системе русского языка. Какие бывают падежи и какие падежи вы точно хорошо знаете. Система падежей в русском языке является сложной грамматической темой. Но если понять систему и уметь правильно ей пользоваться, то русский язык окажется не совсем таким трудным. Итак, падеж – это форма и функция слова. Местоимение, числительные и причастие могут изменяться по падежам, то есть склоняться. Почему мне так нравится обучать вас русскому языку? Мне нравится логичность и системность, которые есть в русском языке. Всего в русском языке 6 падежей: именительный, родительный, дательный, винительный, творительный и предложный. Это первое видео из 6. Но я не буду говорить о формах слов. Нет, в этих 6 видео я буду говорить только о функциях каждого падежа. И сегодня в первом видео мы говорим об именительном падеже. Именительный падеж – это первый падеж, с которым встречается каждый человек, который изучает русский язык или говорит на нем. Именительный падеж – это падеж, который встречается во всех словарях. Можно сказать, что это начальная форма слова. Для именительного падежа важны категория одушевленности, неодушевленности и категория рода – мужской, женский, средний, а также единственное и множественное число. Главная функция именительного падежа – это называние лица, предмета или явления. В именительном падеже никогда не употребляются предлоги. А теперь варианты употребления именительного падежа. Когда мы задаем вопрос об имени или назывании предмета, лица или явления. Кто это? Это мой друг Марк. Когда мы определяем категорию кого или чего-либо. Что такое Москва? Москва – это город. Кто такой Марк? Марк – это мой друг. Когда мы задаем вопрос о лице или предмете, которое совершает действие, то есть о субъекте действия. Кто живет в Москве? В Москве живут москвичи. Что находится в Москве? В Москве находится Красная площадь. И при обращении к человеку. Привет, Марк! Мама, что ты делаешь? Важно, что обращение мы всегда выделяем запятыми. Если у нас обращение, имя в начале, то мы ставим запятую после обращения. Если обращение в конце, то перед. А если оно в середине предложения, то с двух сторон. Дальше, в пассивных конструкциях. Книга пишется писателем. Музыка исполняется музыкантом. Обратите внимание, что здесь именительный падеж не для субъекта, кто активно выполняет действие, а для объекта, что делает этот субъект. И в конструкции у меня есть кто или что. У меня есть видеоблог. У вас есть время, чтобы смотреть мои видео. Как вы видите, во всех вариантах есть только 2 вопроса. Вопрос «кто» для одушевленных и вопрос «что» для неодушевленных. Именительный падеж единственного числа – это начальная форма слова. Если вы знаете начальную форму слова, то вы можете образовать все другие формы.
множественное число или формы других падежей. В именительном падеже вы можете найти существительные, прилагательные, местоимения, числительные, причастия во всех словарях. Все географические названия на картах, все вывески магазинов, названия организаций. А теперь бонус. Хотите получить таблицу с окончаниями существительных и прилагательных во всех падежах? А может быть, таблицу с изменениями личных местоимений по падежам? Пишите мне на электронную почту, и я обязательно отправлю вам эти таблицы. Вот и все. Это было первое видео из 6 о русских падежах, и это видео было об именительном падеже. Не пропустите следующее видео, где вы узнаете о функциях других 5 падежей русского языка. Подписывайтесь на канал Russian Language Club на YouTube и в других социальных сетях Instagram, Telegram и Facebook. Кстати, вы можете поддержать проект Russian Language Club и на странице Patreon. Пока-пока! До скорой встречи!